5 лет, блядь, второй сильно. Ты готов 5 лет посвятить своей жизни? Слушай, надо рэпорт на него докинуть. Ты что, дебилы, что ли? Какие это у меня могут быть читы? Голос какой-то у него хитрый, блядь. Ты 3 раза хедшоты дал, все, теперь надо репорты скидывать на человека. Да не, пока что не надо, по 2 раундам ничего не скажешь. Пацаны, давайте на шорт, бомба на шорте. Паша, Бедный молодец, бедный Паша. его, какой с пистолета в голову, да, я вообще не понимаю. Да я. Что ты так поздно Ром, отдал? Она сейчас бар. Раздиффузите или... Вы раздиффузите, придурки. Блять, отдал, когда она уже.